Не, ну естественно, что такой игры и такого результата я не ожидал. Естественно, мы настраивались на тяжелую игру, что серьезный соперник нам противостоит. Были готовы к этому, к той игре, которую может демонстрировать ВРС. Но понятно, поле, вы сами видели, что это безобразие на таком поле. Это мучение для футболистов, не только для нашей команды, да и для вашей тоже. Вот. Тем более мы исповедуем футбол за счет короткого среднего паса. И мы пытались с него сегодня играть, хотя понимали, что это тяжело будет сделать. И... Но сегодня я так могу сказать, что безответственность, безалаберность при стандартных положениях предрешила исход матча, потому что так относиться к стандартам нельзя. Я считаю, что в первом тайме уже была игра сделана, и мы пошли на вынужденные замены, потому что у нас очень важные две игры и Тернополь и Колос, и у нас игроки висят на трех карточках, и пошли на вынужденные замены, и чуть-чуть поменяли игру, уже играли в два нападающих, и те две детские ошибки, которые привели к четвертому и пятому голу, но ну... Так действовать нельзя, и ошибки совершать нельзя. Мне, мне обидно, досадно за свою команду и особенно за наших болельщиков, что все-таки мы ехали совсем показать другую игру, другой футбол. Но еще раз говорю, на таком поле и ту игру, которую мы показали, они... Я приношу извинения и хочу извиниться перед ними, что так все получилось. И, естественно, мы будем последние две игры уже биться на результат, для того, чтобы да, они уже не обижались, не злились на нас. И все-таки они нас любят, поддерживают, истинные болельщики Буковины.